Для конкурса «Дети читают стихи». Защищала он страну, защищала до конца, и слезы на глазах не скрывает. Ранен был и не раз, и в атаку он шел. Смелый был и отважный он очень. Да, он мир приближал, да, он мир приближал. За победу он шел днем и ночью. Я на деда гляжу, что я деду скажу? Я его обниму, да покрепче. Нам с тобой хорошо, нам с тобой хорошо, нам с тобой светлее и легче. В груди ордена, на висках седина, солнце весело, радостно светит. Ты за мир воевал, ты его приближал, чтобы счастье царило на свете. Деда я обниму, с ним я рядом пойду, приближал он геройски победу. Поцелую его и спасибо скажу. Дорогому, любимому, жди меня. И я вернусь, только очень жди, жди, когда на будет грусть, желтые дожди. Жди, когда снега метут, жди, когда жара. Жди, когда других не ждут, позабыв вчера. Жди, когда из дальних мест писем не придет. Жди, когда уж надоест всем, кто вместе ждет. Я ополченец, я солдат, и муж жизнь мне любовь. Позвать меня на смертный бой. И мать опять не спит моя, ночами Господа моля, чтоб сын ее родной живым с войны пришел домой. Скажи мне, грач, какой же толк в словах про память и про долг, когда не сможем изберечь ни нашу честь, ни нашу речь. И плачет женщина моя, ночами Господа моля, чтоб хоть израненный, но живой, живым с войны пришел домой. Мой грач, о, как бы я хотел, устав от скорбных ратных дел,